Работа э, приобретена, я так понимаю, на, не та, на недавнешнем аукционе, но работа, по-моему, вообще 80-х конца, конечно, а может быть и 90-х. Там тогда вот эти, все интересы эзотерической литературой и прочими, прочими вениями на фоне разлагающейся страны человек с кактусом. Да. Ну, это такая... Проба стиля она уникальна, потому что я буквально 2-3 работы сделал вот в таком вот линейно-тональном стиле. Да. Это действительно очень такой сложный период. Опять-таки, города, в данном случае Киева, нас, как творцов, демиургов, что-то, пытающихся находить горизонты для, ну, которые отличаются от перспектив, которые нам предлагает повседневность. И вот это тоже замес на уход, на какую-то литературу, ну, в общем, в какую-то другую плоскость, где можно было бы обнаружить радость, успокоение и созидание. Вот это все, вот эти процессы фрагментарно и каким-то вот чудесным реально образом отражаются в картинах вот в чем собственно и прелесть картин когда они да, получаются и там оно есть оно присутствует и поэтому как вот такое напоминание как даже ну да именно напоминание которое может можно развить вот но развивать опять-таки это можно уйти в какие-то романтические, <laughs> романтично-барочные <laughs> какие-то высоты, где уже будет реализм, который мне очень близок, как-то все более э, видоизменяться и превращаться вообще в нечто другую мифологию. Поэтому ограничиваюсь фактами, э, исключительно историческими, ну и э, состоянием эпохи да, того времени приятно созерцать, что там это все отражается, даже как-то и память очищается. Я был очень удивлен и приятно удивлен, что она, вот, ну, во-первых, не пропала, и, во-вторых, обрела свое место, надеюсь, достойное вот в коллекции